Нет, мы группу тату любим. Да, очень любим. Пословку, репутацию приличных школьниц подмачивают. Нас ума не целовали. Собирались 10-тысячные стадионы. Битком забитые. Она всегда носит майки с посланием против войны. Ну и мы можем сделать посланием. Ну там, не та... нет, российский дуэт тату с нецензурными выражениями. А мы на самое крупное шоу в Америке вышли в майках и в войне. And now this is you guys last night performing on the Tonight Show. Может, это снимем? Yep. Okay. And then look, they cut away from you and как сказать, снимать? All right, I'll take all cut away from you. Do you think that was an anti-gay statement on Jay Leno's part? Like, I don't know why, because you don't know why. On NBC, they right. cut our keys. You're not going to cut our keys, but backstage, it was something unbelievable. Everybody is just like crazy. They're afraid. Over there, they're afraid. Yeah, over here. They're afraid. Yeah. They ask us not to wear those t-shirts because I think they were afraid for you not to understand our words. Right. No. So now we are wearing censored. I think we need to get right to the main. Thank you, ABC. You're like NBC. Yeah, I think something. I don't know what that means, but it's probably dirty on my hands. All right, so. Go to them. t.A.T.u are live with our reporter Dasha in Moscow now for their first ever UK TV interview. I had problems with my voice, but now it's all okay. Okay. You expected to be number one in the charts, the UK British charts, this Sunday. How does that make you feel? Frankly speaking, we didn't expect, but we feel great because everybody sent us SMS with the congratulations. Wow, it's super, super, you're in the first place in UK and so on. So. Well, the whole gimmick of you kissing and being lovers, it's just a gimmick. You're not really going out with each other, are you? I think it's not really a good question because, first of all, we don't want to answer this. Our lesbians are not. We think that everybody has their own opinion. In England, people don't even kiss each other, like in public or even in their own houses. So no wonder that the UK has lost their minds over two girls kissing. Oh, Australia. My God. Oh, my God. What's going on? I think we are just arriving in the right time. And Julia claims that you're belated, you know, there in the UK. Organisers have threatened to disqualify you if you do something controversial. What's your reaction to that? We don't want to speak about if. Today's rehearsal, you had to stop because I believe you have a bad throat. Is your throat feeling better? No, we are okay with the throat. We stopped the rehearsal because our music, which should be on Eurovision, it's not right, and then so on. Jem and I were wearing t-shirts which said t.A.T.u, nil poids. These t-shirts prove that they're afraid. So we are not afraid, we are not going to wear different t-shirts Все чаще он запирается у себя вновь. Лена и Юля ждут своего выступления в Японии. Продюсер Шаповалов сидит на улице один. Из-за его неадекватного поведения организаторы тура не пустили его в концертный зал Токио. Иван запрещает девочкам и продолжают шокировать публику и в клипах. Эти кадры, где Юля Волкова предается утехам в ванной, продюсер Иван Шаповалов. На унитазе стояла камера. Это же просто. Это же каждый дурак в Москве мог взять это и сделать. Там написать какую Ване и ходить в этой футболке. Но никто же не сделал, а Ваня сделал. Каким бы он ни был, я в церковь хожу. У меня там батюшка есть. На эпатаж держитесь. Это, ну, в принципе, по большому счету, да. Церковь, может быть, как бы... Я неправильно сейчас говорю, но... Да, собственно, детский. Третье, что я хочу, это открыть свой... I like sex. But we can't do it because we have no time. I'm a manager. Well, how do you manage two lesbians who are this crazy? Just being all together, like all the time together. Sometimes, like every all together. Every night and every day we are all together. We're making love by three. Yeah. This is how we. This is how we get along. We just understand each other. Произойдет, кто за нее будет отвечать? Вышла она из строя. Вот мне интересно, кто за нее будет отвечать? Сама выйдет. А? Перед кем? Я постоянно приносил эту песню Ване, говорю, какая классная песня, это же похоже на нас. Давай, давай, давай. И в итоге мы придумали, что да, будет отвечать так же, как эта девушка из немецкой группы.
так крики тату становятся их фирменным стилем, а Юля Волкова почти на карте. I wish to everybody to be happy, to be in love, to find the person with whom you will fall in love, and to be innocent, and be happy, everybody. And thank you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Lena. Happy birthday to you. Thank you. I'm here to meet Lena, and she is doing my entrance music. I think it's very important to have the perfect song. For me, I'm very intense in the ring, and that's really important that my music's intense. Our song is really about freedom, about independence, and about that you can do whatever you want. Его же не волнует то, что потом у меня будет с голосом. Я абсолютно это не интересую, знаешь. Он как бы об этом абсолютно не парит. Разочаровалась. Как в человеке. Как в личности. Но я уверена, что вот сейчас, например, Ваня парится. Еще как парится, что у него ничего не получается. Второй альбом не готов. Вот я говорю, Вань, второй альбом готов. He also is a co-writer of this song with Martin Kirsenbaum and one more person, Richard Carpenter, and he wrote, he was participating in the song. Yeah, we think about it, but first we wanted to, yeah. It was a new album and lots of things to do. So in the video, you have a falling out and you go to the street and you're picked up by a strange man. On the yes. street. West Ridge. Well, well, you wouldn't normally get in a man's car who just pulled up like that, would you? Yeah. You would. For me, it's not a problem. No problem. Okay, well, fine. Well, in the video, it is. If you drive, I sit with you. Okay. Really? I try. Fabulous, in my smart car. Наоборот, должна быть как-то яркой, должна радоваться, а не так, что ты сел дома, и все, и вот мне плохо, и вот я теперь буду поправляться, вот я теперь перестану. И сцены, и концерты, и студийные и какие-то работы, но при этом я готова это все променять на крепкую, хорошую семью. Я думаю, что это просто мое призвание, потому что, ну, дети, ну, что может быть еще дороже, чем дети? А сколько вашей дочке Вики? Так, ей 3, и сейчас я вам скажу точно, октябрь, наверное, декабрь, январь, февраль, 3,5 будет 23 февраля. И как она восприняла пополнение? Вы знаете, как сказать, осознанно, точно вот так. Но, тем не менее, вот то, что вы снимались в таком же, в общем, глубоко беременном состоянии, в этом клипе, причем он физически не самый простой, насколько я понимаю. Там на вас какие-то наручники, чуть ли не кандалы. Ой, уже кандалы отбивали, у нее синяки даже были вот здесь. У меня были синяки на косточках. Это была ошибка, это такой был, скажем так, политический, я думаю, момент больше. Я считаю, что этот конкурс, наверное, для состоявшегося уже артиста, так как у нас есть тим, и ехать туда, чтобы нам ставили какой-то балл, мне кажется, это глупость, потому что у каждого артиста в этой студии есть свои фанаты, есть свои поклонники. И им судить, какие мы, правильно? Да, не раздавать места. Я абсолютно солидарна. Вы видели номер Димы? Может быть, в полуфинале, либо нет, на большем честно, туре? Нет, честно, вот только что показывали, да, или нет? Или мы успели? Ну и до этого еще раз 30. Но мы болеем. Мы в любом случае, мы из России, мы болеем за наших. Скажите, пожалуйста, вы были там, вы знаете всю эту закулисную кухню. Скажите, разговоры о том, что все куплено и продано, что все через постели по блату, они имеют место быть или нет? Что касается постели, почему такие мысли, что в шоу-бизнесе все через постель? У нас такого с Леной не было. Ну, может быть, у нас между нами была постель. Что касается Блатова, знаете, нам предлагали купить первое место. Не буду я это все дело скрывать, но наш продюсер отказался. В интервью Ньюсблоку Юлия и Лена подтвердили, что проект «Тату» прекращает свое существование. Юлия еще не скоро посетит концерт Лены. Раньше послушает Амигага. 25 апреля Гага впервые выступит в Москве. После концерта Юлия Волкова надеется договориться с ней о... На все вопросы. Группа умерла. И точка. Это такой бред!
Это полный бред, потому что если ты делаешь что-то сольно, значит, ты делаешь это сольно. А то, что делает она, это просто смешно, и это глупо. Я думаю, что это очень быстренько зачахнет. Yeah, you know it's a problem. I start thinking in English. Sometimes it's just, I have no idea how to say something in Russian, but... Yeah, the other girl, that's the one with the girlfriend, yeah, Yulia. Yulia, yeah. She does. Yeah. She does. I think she gets better now. Yeah? Yeah, I think she's working on it. Well, I hope so. But do you guys, like, communicate, like, sometimes? You're not friends? No. What happened? Not anymore. Not anymore? Искали любовь, мужская, поэтому сейчас мы просто в очень хороших дружеских отношениях. Лена начала сольный проект, я начала сольный проект, мы друг друга поддерживаем, очень дружим. You got together in for the first time in almost 2 years. Why did you decide? Four. Why did you decided to do it here at the Voice of Romania? Well, actually, I guess Voice of Romania decided that we're going to do it here. Not us. Actually, they invited us, and we were thinking about it, and then we said, why not? Because our album just came out, the anniversary edition, 10th year anniversary of t.A.T.u. So we decided to support the album, and then Romania was the first one to get us. What's going to happen with t.A.T.u. after tonight? Are you going to stay together? Is this a comeback? We don't know. We're just thinking about it. We need a little time. Твоя позиция вот по поводу замужества, да? Ты замужняя женщина. Хочу сказать, что, во-первых, я не замужняя женщина. То есть, как бы, кто эти, все зависит от мужчины, от женщины. Вообще, конечно, большинство отношений, я так думаю, большинство зависит от женщины. Если женщина сядет и будет как тюфяк, мужчине тоже ведь неинтересно будет такой женщиной жить дома, правильно сидеть? Ну, конечно, начнет там гулять, изменять. Если женщина будет энергичная, самостоятельная, которая там чего-то добивается, мужчине будет интересно ходить. Готов ехать куда угодно вообще. Свою значимость. И мы были на ТВ-шоу, уже тогда сотрудничая с Интерскопом. И вдруг он нам позвонил и сказал, что, девочки, вы на сцену не выходите. С этого момента, конечно, для нас практически Япония была потеряна. Поклонников, и мы приезжали после этого несколько раз в Японию. Вот один раз мы как раз в песне «Гаминасай». У нас тогда была... И да, вы там приезжали, девочки, в отель, поклонницы, да, были люди, которые нас слышали, но так, конечно, не было, потому что основная масса людей от нас отвернулась. Собственно, ну, у них гаминасай. Ребята, мы вас очень любим, помним, Япония forever. Сейчас я местная работа, скажем так, но мы готовим шоу, пока это так, вот Москва, может быть, какие-то вот такие, скажем, одноразовые работы, дальше посмотрим. Also really cool song. It's in the progress right now. It's in the working process. We wrote it especially for the Olympics because Olympics are going to happen in Russia, the Winter Olympics. So I hope I will try. I will try to find some connection and hope I will succeed to present the song for the Olympics and maybe even perform in the Olympics. You can't really. Pure, you don't need pure gay people, they're just gay and they have just the same rights as every single one. Горячий поцелуй. Горько! Горько! Сергей, не морозь меня, не морозь меня, моего коня. Все время думаю о том, что будет дальше. Я не думаю о том, что будет завтра, как бы я живу сегодня. Т.А.Т.у. это моя жизнь. Я думаю, что этим проектом я живу, я об этом мечтала, и как бы я думаю, что без этого проекта я сейчас не смогу.